Расскажите, где вы, чем вы занимались до войны? Я из Днепропетровска. Я замдиректора завода полиграфического. Хочу, чтобы тоже этот завод работал и процветал. Ну, имею такую возможность приехать сюда. Вы воевали раньше? Нет, я служил еще в советской армии. Служил на флоте. Я моряк. Ну, теперь освоил смежную профессию, пехотную. За то, что вы тут находитесь, вы отримаете зарплату? Mm -hmm. чьи какие-то знаки? <laughs> нет, нет, нет. И мы не за этим все зашли на самом деле. И я не знаю. Я не знаю, как можно вообще ну, пытаться что-то заработать на войне. Это не для меня. Всех мотивация своя. Мы националисты. Своей хатей и силой, и правда, и воля. Я очень не люблю, когда... Я сам хоть и русский рождение, но мне очень не нравится. Я родился в Украине, вырос в Украине. Я люблю эту страну. И мне очень не нравится, когда, кто бы то ни был, приходит сюда и, и начинает рассказывать, что у вас все неправильно. Мы хотим сделать вам новую тут Россию, куда там еще страну, ДНР, ВНР. Поэтому. Поэтому буду делать все для того, чтобы Украина была единой, сильной, самостейной, соборной державой. Все в меру своих сил. Пока все. Спасибо.